quelle est la largeur de la tonnelle, qui comprend un pan incliné sur lequel on va verser les graines de raisin, qui vont passer sous un arc muni d'œil électronique, qui va calibrer, c'est-à-dire qui va sélectionner en définitive le raisin. Здесь будет стоять сортировочный стол в период сбора винограда, на который будут высыпать целые грозди, которые сначала попадают в гребнеотделитель, потом ягодки продвигаются по конвейеру и будут проходить под такой вот оптической сортировкой, которая будет по размеру выбирать виноград. De suite, l'œil électronique passé, vous avez ce qu'on appelle une table Mistral, une table soufflante, qui va projeter les raisins, donc en faire partir tout droit, et une autre partie ici sur la droite. Sur la partie de droite, c'est ce qui va être éliminé. Donc tout ce qui est petite baie va être retiré et ne passera pas en vinification. Этот компьютер, получается, настроен таким образом, что он по размеру, по цвету, он будет выбирать ягодки, те, которые не соответствуют, зеленые, там, недозревшие или же гнилые, получается, выдуваются они вот в другую сторону, а прямо направляются хорошие ягоды. Le raisin qui part donc dans les cuves va tomber ici, là vous avez une grande cuve à l'entrée du chai. Le raisin tombe dans cette cuve, vous avez une vrille qui pousse les baies vers des tuyaux, donc on commence déjà à écraser un peu le raisin, et ces tuyaux vont aspirer le raisin et le projeter directement dans les cuves de bois. После этого конвейера ягодки движутся и падают в такой вот чайник. Вот. В этом чайнике внизу находится шнек, который будет проталкивать вот эти ягоды, и потом по шлангу будут потом распределяться вот эти ягоды в бродильные емкости, которые вы потом... Alors cette méthode, c'est parce qu'on ne fait pas de presse mécanique, c'est-à-dire qu'on n'écrase pas par presse le raisin. C'est le raisin qui va s'écraser naturellement. Не прессуют, а вот именно просто вот таким образом его проталкивают и потом будут загружать в бродильные емкости. Бродильные емкости или же дубовые бусы. Именно туда будут загружать непосредственно вот эти ягоды, которые вот будут проталкивать этот шнек, и они будут вот заполняться постепенно. В эти две емкости будут загружать мерло, потому что его больше, и вот эта третья и более маленькая емкость примет кавернет. Donc c'est par le haut. Это и все. Всего 3,5 гектара. C'est par le haut que le... Alors de 65 hectos, 28 hectos pour la petite. 65 гектолитров это и 28 маленькая. То есть 65 гектолитров, 6,5 тысяч литров, 6,5 тонн, считаете, и чуть меньше 3 тонн. Alors c'est par le haut donc le raisin va tomber, donc les tuyaux amènent le raisin sur la partie haute, le raisin tombe violemment dans les cuves et continue son écrasement par l'effet de bouche, par l'effet de poids. И смотрите, получается, что этот шланг подводит сверху этой емкости, и получается, что виноград будет падать в эту, на дно и будет просто сам раздавливаться под собственной тяжестью. Почему не надо ничего прессовать? Ну так это ж первый слой будет раздавливаться, остальные будут на мягкую подушку падать, они уже не раздавятся. Donc le monsieur, il est producteur du vin, donc en Ukraine. Alors il dit, mais tout le raisin ne va pas s'écraser, il n'y a que celui-là qui tombe au fond qui va s'écraser, le reste va rester. Après, puisqu'on va piger, on va écraser, on va compacter le raisin par une méthode spéciale. Другие технологии, которые используются, которые позволят все раздавить и все перемешать. Donc on va, une fois les cuves remplies, démarrer la chauffe, c'est-à-dire vous avez des radiateurs qui sont alimentés par les arrivées d'eau extérieure. Donc on va alimenter en eau chaude entre 22 à 24 degrés le radiateur qui va dégager une chaleur et on va lancer les fermentations comme ça. Значит, каждую емкость, посмотрите внутри, там находится змеевик, вот, который необходим для терморегуляции. Поэтому, когда загрузили туда виноград, постепенно поднимают температуру до 22 градусов. On va commencer avec deux éléments, l'élément liquide et l'élément solide. L'élément liquide c'est la pulpe qui donne le jus, l'élément solide c'est la peau et les pépins. Donc on va avoir sur la partie haute l'élément solide composé de la peau et des pépins et on va commencer une sorte de rotation, c'est-à-dire du bas on installe des tuyaux, ces tuyaux vont remonter, repasser sur l'élément solide et on va brasser.
Значит, при температуре 22 градуса начинается спиртовое брожение. То есть дрожжи, находящиеся на кожице виноградной, начинают перерабатывать сахар виноградный в спирт. При этом под давлением углекислого газа косточки, кожицы, все, что твердое, поднимается наверх. Таким образом, в бродильной емкости наверху находится твердая часть, внизу находится бродящая виноградная сусло. Поэтому в этот период начинают перемешивание. Поэтому здесь внизу вот этот краник, куда подводят шланг, его подключают к насосу и сверху тоже вот подводят шланг. Таким образом создают процесс перемешивания. Ça, c'est l'effet de quelques heures. В течение вот нескольких часов. Ensuite, on va utiliser ça, des perches comme ça s'appelle des piges, donc on va piger, c'est-à-dire que 2 personnes par cuve prennent chacun une pige, on enfonce cette pige dans le four et on écrase avec les griffes, on va travailler le chapeau, c'est-à-dire faire descendre, remonter le chapeau et concentrer tout ça par les griffes du bas. Donc ça s'appelle le pigeage. Кроме вот этого процесса перемешивания бродящего сусла через мезгу, то, что наверху находится, используется еще другой процесс, так называемый пижаж. Вот это когда человек, мускулистый мужчина, становится сверху на этой вот бродильной емкости, и вот эту кожицу, косточки, которые образуют такую плотную массу, проталкивают вниз. Вот это очень сложно физически. Alors ça, c'est une opération qui va se faire sur une semaine, en répétitif à plusieurs fois par jour, puisqu'on est sur 4 pigeages par jour, en espaçant en général de 2 bonnes heures, et c'est minimum 15 minutes de pigeage à chaque fois. И таким образом 4 раза в день, в течение 1 недели вот этого процесса брожения, каждый раз составляют через промежуток 2 часа, и вот так вот 15 минут 2 человека вот это вот проталкивает эту мезгу бродящую. Alors bien sûr, c'est en gaz carbonique, hein, des expansions qui se font. Ils ont, lorsqu'ils pigent, justement, un harnais pour éviter justement de basculer, de tomber dans le cul. Donc la présence de câbles en haut et ils sont attachés lorsqu'on fait le pigeage. Конечно же, очень много углекислого газа здесь образуется, вырабатывается, когда во время брожения. Поэтому здесь, вот видите, кабель такой вот металлический, к которому эти люди, которые вот это вот толкут, вот они привязаны, у них специальный ремень безопасности, страховка специальная, чтобы они не упали. Ensuite, on refait passer l'élément liquide sur l'élément solide, donc on réinstalle les tuyaux sur le bas et on va refaire passer le vin sur l'élément solide, on appelle ça mouiller le chapeau. И опять же, после этого все равно еще раз забирают это вот бродящее сусло снизу и обратно его разбрызгивают, там такой как душ, такой разбрызгивают вот этот вот внизу. Alors les cuves sont équipées de sondes, ces sondes sont reliées à un ordinateur qui marquera sur le tableau, il est caché derrière ce cuve métallique, toutes les variances de température qu'il y aura dans les cuves, puisqu'on aura des températures élevées, des températures moyennes et des températures basses, puisqu'il y a également la fermentation alcoolique en cuve, donc en température élevée cette fois-ci. Значит, во время брожения температуру очень важно настраивать правильно. Значит, начинается брожение при низкой температуре, потом среднюю поддерживают, и потом иногда она более высокая. То есть вот эти вот этапы, они все четко контролируют. Для этого за емкостью нержавеющей спрятана вот компьютер, вот где вот эти подведены все эти 3 емкости к этому компьютеру. Вот емкости, в которых зонд специальный измеряет температуру, подает сразу сигнал туда компьютеру, который подает в случае необходимости горячую или холодную воду, то есть нужно ли охладить или же наоборот нагреть. On élimine la partie chapeau, manuellement on retire l'élément solide, on vide les cuves, on va passer le merlot et le cabernet en barrique pour la partie longue, c'est la partie de l'élevage. После этого, когда закончился процесс брожения и процесс настаивания, вот, в течение которого вся эта вот кожица, косточки передают вину цвет, аромат и танины, вот, то есть когда считают, что этот процесс уже завершен вкусовым свойством, в этот момент уже принимают решение убрать вот эту мезгу, и вино в этом случае сливают уже без этой мезги в эти бочки дубовые, и с этого момента начнется процесс вот
выдержки вина в дубовой бочке. Это самый продолжительный процесс производства. Alors la qualité du bois utilisé, c'est du chêne. La provenance de ces chênes, ce sont les forêts troncées dans le massif central. Donc foudre et 60% des barriques sont de troncées, de bois de Очень troncées. важно это происхождение непосредственно самого дуба, с которого сделаны как бочки, так и вот эти дубовые емкости. Вот, поэтому в центральной части Франции специальные леса, вот, в частности, отсюда эти бочки с леса Тронсте, вот, откуда вот этот дуб и для этих вот брожения, и для выдержки. Et ce sont des bois qui coûtent excessivement cher puisque ce troncé, c'est l'une des meilleures forêts de chêne d'Europe. Donc les bois sont très chers. И дубовая бочка стоит очень дорого, вообще это очень дорогой дуб. А сколько лет она используется? Combien de temps vous utilisez une barrique? Alors les barriques pour les lodes, c'est tous les ans du bois neuf. Pour le second vin de la propriété, c'est 60-65% de barriques neuves. Et le troisième vin de la propriété, on fait à peu près 45-50% de barriques neuves. L'élevage des lodes est très long, c'est pour ça qu'on prend du bois neuf. Значит, все зависит от того, какое вино делают. В общей сложности здесь вы попробуйте 3 вина, которые они делают. Вот эти 3 вина разные, вот, получается, срок выдержки. И разные по качеству, разные по цене. Вот, поэтому, если самое дорогое вино выдерживается 1,5 года в бочках, причем в 100% новых бочках. Которое чуть подешевле, второе вино с более молодой лозы, оно выдерживается чуть меньше 1,5 лет, там, в течение 16 месяцев, 14-16 месяцев. Там используется только 60% новых бочек и 40% бочек, которые 1,5 года прослужили для вот этого первого вина. Третье вино, которое вот подешевле и попроще, там уже 12-14 месяцев выдерживается, и там меньшее процентное соотношение дубовых бочек. То есть, если вы посчитаете, то где-то в 3-4 года максимум используется одна бочка. А потом куда? Они на коньяк уходят. Et après, donc, c'est pour cognac. Alors après, nous, elles partent en Angleterre pour l'élevage de whisky, dans la région également des Bordeaux-Bordeaux-Sup, où elles sont ce qu'on appelle barriques de deuxième main. На самом деле, дубовая бочка, она может прослужить дольше, конечно же. Но все зависит от структуры, первоначальной структуры вина. Если у вас вино само насыщенное, такое тонинное, то есть смысл в новую бочку. Если у вас вино легкое, вот нет смысла его помещать в новую бочку. Поэтому эти бочки очень востребуемые для вин более простых, как Бордо и Бордо Супериор, которые по стоимости уже 5-6 евро. Естественно, они предпочитают выдержать это более старше. Но не только, а также отправляют на виски. Виски, есть же специальные виски, которые выдержаны в бочках из-под вина. Вот для коньяка используются несколько другие бочки, там более крупный зернистый дуб. Вот чуть-чуть другой по своей структуре. Там больше испарений должно быть. Поэтому немножко не то. Скажите, вы сказали, что это что, используют дикие дрожжи, то есть свои, Да, свои. культурные дрожжи не добавляют? Est-ce que vous rajoutez de la levure sèche pendant la fermentation ou vous utilisez uniquement de la levure В indigène? том-то и дело. Она сказала, положить виноград. Почему и не моют виноград? Потому что используют только вот природные природные дрожжи. дрожжи. Почему нельзя мыть Культурные виноград? дрожжи Потому не что дают. дрожжи, они, это возможно. Это возможно. Да. Они этого не делают, но в Не других делают, местах да. это делают. Как в других местах используют дробление. То есть это Ускорить это процесс. возможно. А тут он естественный. Да. On va partir de là. Значит, сейчас мы пройдем дальше в хранилище, где происходит выдержка вина в бочку.